Теперь мне можно подниматься в храмы. Добро пожаловать на Бали. Этот удивительный остров привлекает миллионы туристов каждый год своими живописными пейзажами и культурой. Но за пределами курортов и пляжей скрывается уникальный мир верований и обычаев, которые местные хранят веками. Сегодня поговорим о таинственной религии острова Бали, которая на первый взгляд кажется открытой и у всех на виду. Я первый раз одеваю эту штуку, которая называется... Но на самом деле таит в себе множество тайн, и эти тайны тщательно скрываются от лишних и чужеродных глаз туристов и иноземцев. Вне всяких сомнений, балийская религия – одно из самых удивительных культурных явлений на планете. Чтобы понять религию Бали, нужно вернуться в прошлое. Истоки балийских верований уходят корнями в древние времена, когда индийские торговцы и миссионеры принесли на остров индуизм и буддизм. В то время местное население уже имело свои шаманские и анимистические обычаи. Это привело к уникальному смешению религий и верований, которые развивались многие сотни лет. На Бали основная религия называется Агама Хинду Дхарма. А еще можно произносить как Дхарма. Агама Хинду Дхарма. Это уникальная форма индуизма, которая существует только на Бали и больше нигде в мире. Представляете? Индийский хинду и балийский хинду разные. Наши церемонии отличаются, как мы молимся отличаются. Но имена главных богов очень похожи и даже те же самые. Однако у нас есть и свои уникальные боги, типа Рандон, Баронг. Это только наша тема. Я думаю, что в Индии такого нету, только на Бали. В отличие от традиционного индуизма Индии, балийская версия сохранила множество элементов местного анимизма и духовных практик. Богам здесь поклоняются как представителям природы, а мир духов тесно связан с повседневной жизнью балийцев. Одним из ключевых принципов балийской религии является концепция Трихита Карана – гармония между людьми, природой и богами. Это учение пронизывает всю жизнь на Бали. Люди верят, что успех в жизни зависит от поддержания баланса между тремя элементами – божественным, человеческим и природным. Каждый день на Бали начинается с обрядов и подношений. Маленькие корзины с цветами, рисом и благовониями можно увидеть повсюду. У домов, на улицах, перекрестках, в магазинах, абсолютно везде. Это благодарственное подношение богам и духам предков. Любое маломальски значимое событие у балийцев обязательно сопровождается церемонией. Открытие заведения, магазина, кафе, любого бизнеса обязательно сопровождается церемонией. Если вы приезжий иностранец и вы не будете проводить там церемонию после открытия какого-то либо заведения или еще там бизнеса, то балийцы просто не будут там работать. В их суевериях заложено, в их ментальности заложено, что это место не очищено от злых духов. И злые духи не задобрены, и добрые боги не задобрены, поэтому с этим местом произойдет что-то плохое. Мы действительно чувствуем этих духов, поэтому мы верим. Подношений так много, что за день по всему острову они с легкостью составили бы несколько десятков тонн. И кто-то же должен их производить.
Поэтому продажа религиозной атрибутики очень распространенный и рентабельный бизнес на острове. Все для религиозных церемоний. All this shop for ceremony, yeah? Вот это все для подношений, все, что мы видим, они здесь затариваются. Корзиночки, в которые кладутся подношения. Вот приехала тетенька затаривать всякую мелочь. Сумочки. Сколько стоит эта штука? 400? Да, 400. $30 почти 27. Это? The simple offering is chanan. Самое простое подношение чанан. Это просто кокосовые листья и какие-то разноцветные лепестки цветов. Очень просто, очень просто. Очень простое подношение. Do you make it yourself or people? А вы их изготавливаете сами или люди покупают? Если очень занят, можно купить, но если есть время, то можно и самому сделать. О, это хороший бизнес на Бали, не так ли? Да. А this is your... Это ваш магазин? Ага. Сколько вы зарабатываете? Какой ушлый булет, еще ты? Покажете мне? Покажете? Я не знаю, что ты все, голова болит, все. Давай, Буле, иди, Буле, иди. Не хочет говорить, потому что, наверное, это, миллионерша. Вот он плетет эти штуки для церемонии. So it's 10. Вот эта одна штука стоит $10 цент. И сделать ее 2 минуты, правильно? Думаю, больше. For all your family do 200 pieces per day. Всей семьей вы делаете 200 штук в день. Итого $20 в день дохода, правильно? If 20, you sell it for $20. Yeah, maybe 15 only. Да не, около 15, я думаю. Because we have to buy Потому что мы еще должны покупать этот материал. $15. for profit day. for 2 people. Right? $15 на 2 человек в день. Это... Oh, you preparing for sale? Это вы приготовили на продажу? Нет, это все мне. All for you? Все эти подношения для вас одной? Вау! Смотрите, сколько один человек будет делать. То есть они ходят по многим храмам у себя дома, потом 3 еще больших, и они все вот это вот один человек будет раскладывать. Вот это вот все, вот это все. Это только для вас? Да. Для одного человека? Ого. Посмотрите, один человек, просто с ума сойти, это столько будет подношений. Это все для церемоний? Да, для церемонии. Церемонии завтра. Завтра. О, у балийцев каждый день церемонии, да? Очень много церемоний. Конечно же, целые прилавки для подношений, вот это все плетутся ручками. Are you doing everything by... О, вы делаете все своими руками? Все ручной работы? Да я не говорю по-английски. Вот он сидит так вот ручками, все это плетет и потом продает. How much one? Сколько стоит эта упаковка? Окей, он вообще не понимает о чем. А вот эти штуки тоже, видите, получается, это все съедобное, но это все для подношений. Потому что нужно постоянно класть какой-то определенный набор. Больше половины товара на рынке заточено под подношения и под религиозные все штуки. То есть для них это самая главная тема, это вот чтобы эти подношения были. Там даже продуктов даже было намного меньше, чем всего для церемоний. Представляете, сколько они денег тратить на это? На Бали у нас есть 3 типа подношений на церемонии. Самый простой, средний и самый высокий уровень. Самый высокий, ну естественно, это для самых богатых. Если попроще, всегда можно выбрать середину или самый низкий левел. А сколько своего месячного дохода ты тратишь на церемонии? Из своего дохода я трачу почти 40% на церемонии. Это получается почти половина. Да. Сколько денег вы в целом тратите на церемонии? О, по-разному. Всегда по-разному. Если есть больше денег, всегда можно потратить больше и купить более дорогие украшения. Если нет денег, я что-то покупаю там совсем по чуть-чуть, самое простое. Главное это делать от сердца, понимаешь? Even we poor, Даже когда мы такие бедные, и мы не знаем, откуда нам взять деньги на церемонию, когда приходит время готовиться к этой церемонии, то происходит какое-то волшебство. just like magic It appears. appear, yeah. Что, просто появляются деньги? Да, просто появляются. Кто-то подсуетит тебе работу или просто даст тебе денег. Это реально магия.
like the magic. So И you теперь у can тебя do есть деньги, и ты ceremony. можешь делать церемонии. Класс. God not want anymore. Понимаешь, Богу не нужно больше, чем ты можешь. Вот сколько ты можешь дать, вот ты даешь. Понимаешь, все от сердца, должно идти от сердца. We are believed in our religion. В нашей религии мы уверены, сколько бы ты ни потратил для того, чтобы дать богам, боги вернут тебе все в большем объеме. When we Когда мы обслуживаем богов, боги благословляют нас и дают нам позитивную энергию. Positive energy. Вот наглядная иллюстрация. Это не какой-то там главный праздник острова. Это локальная церемония в одной маленькой деревне, в каком-то локальном храме. Но религиозные ритуалы на Бали не ограничиваются повседневными утренними обрядами. Церемоний настолько много и такое разнообразие, что не хватило бы и 3 часов, чтобы перечислить все и рассказать про каждый. Кстати, у тех, кто ведет бизнес на Бали, в связи с этим возникает какой-то ряд сложностей, потому что наемные рабочие, которых когда нанимаешь балийцев, у них постоянно церемонии, они могут в неделю 2-3 раза отпрашиваться на церемонии, и ты не имеешь права им отказать. И поэтому очень часто многие стараются нанять с явы кого-то, кто там из мусульманской религии, потому что у них нет столько церемоний. На самом деле, даже местные говорят, что в Джакарте возмущаются все индонезийцы, многие индонезийцы возмущаются. Ну как возмущаются? Просто удивляются, почему у балийцев столько много выходных, столько много церемоний, это как бы несправедливо. Но у них реально их просто очень много. Каждая церемония обязательно сопровождается музыкальным традиционным оркестром, который называется гамилан. У них своя уникальная музыкальная архитектура, они даже вот построение ритмов, вот у тех, кто занимается музыкой, он даже не словит ритм в этой музыке не всегда, потому что очень много ломаных, интересных решений, и это забавно смотреть, как они это изучают, они наизусть заучивают эти композиции, феноменально просто. Обязательно все под присмотром печалангов. Это местные дружинники. О, полис. О, это что, локальная полиция? Не-не-не, это печаланги. Ну, типа дружинники в деревне. А что они делают? Что? Ну, они вот почти как полиция. Но только вот на локальном уровне, чисто на локальном. Они перекрывают дороги, они могут даже какие-то аресты производить, какое-то правонарушение пресекать и так далее. Я не знаю насчет судов, как это все, но они стоят в иерархии ниже полиции. Очень часто они вместе стоят на перекрытых дорогах, когда большие праздники государственные. Hello. Здрасте. Что происходит? Церемония? Да, церемония. Когда идет церемония на Бали, все остальное в мире пододвигается на второй план. Дорога любого значения перекрывается, если шествию нужно пересечь ее или даже идти какое-то время по дороге, по трассе, по шоссе, неважно, все перекрывается, и церемония идет к своему месту назначения. Также на церемониях обязательно должен присутствовать священнослужитель. Обычно это манку. Who is the Mangku? Манку — это тот, кто выбран Богом, чтобы служить. Но это такой низший уровень священнослужителей. У нас есть разные уровни священнослужителей. And we call it either Pedanda or Srimpu. We have
someone different. Это разные иерархические уровни священнослужителей. У них разный доступ к проведению различных церемоний. Манку может проводить только ежедневные простые церемонии. Но если ты хочешь делать какую-то большую серьезную церемонию, ты уже должен позвать серьезных священнослужителей, у которых есть доступ. У них разные доступы к проведению разным церемониям. Манку не может проводить такие высокие церемонии, как Педанда. In Balinese, На 7-м месяце беременности для ребенка проводится большая церемония. Когда ребенок рождается, для этого проводится большая церемония. Когда ребенку исполняется 3 месяца, для этого проводится большая церемония. И все по-разному называются. Потом на полгода тоже проводится большая церемония. Ну и самая большая церемония – это на 1 год и полмесяца. И потом уже, когда мы становимся тинейджерами, проводится самая важная церемония подпилки зубов. Мы называем ее по-разному, например, матата. Следующий шаг к взрослению. А что означает эта церемония? Это означает, что мы спиливаем с кончиков зубов весь негатив. Современному человеку многие из балийских традиций легко могут показаться диковатыми и немыслимыми. Но эта оценка будет исходить из уровня обусловленности, в которой пребывает этот самый современный человек, так как его видение и понимание мира, а также система ценностей кардинально иные, нежели у балийцев. Балийские ритуалы и церемонии очень-очень древние. И что действительно потрясающее, это то, как в таком быстро изменяющемся мире балийцы смогли сохранить свои традиции практически в первозданном виде. Церемоний очень много. Они называются по-разному, они иногда выглядят по-разному, разные украшения, разные подношения. Но сколько бы я ни спрашивал, практически всегда ответ будет общий о значении той или иной церемонии или подношений, что это просто задабривание богов, обслуживание богов, дань богам, духам, добрым, злым, благодарность за то, что они их благословляют и так далее. То есть вот в принципе есть какая-то градация разных праздников, разных церемоний, но смысл вот такой всегда он один. Это просто благодарность богам и задабривание злых духов, чтобы не причиняли какой-то вред. Извините, вы говорите по-английски? Нет, ты чё? Чё прикалываешься, что ли? Чувак. А что означает эта церемония? А вон. Эй, иди сюда. Да я хотел спросить насчет этой церемонии, что она означает? Это танец баронга. Традиционный танец. А что он означает? Это для удачи всей деревни. Для удачи? Да, для удачи. Ага. Говорим спасибо богам за нашу жизнь, за то, что дают здоровье нам. И сейчас вы идете в храм. Да. Нет, мы идем просто вокруг, шествие. Много храмов будете обходить? Да немного храмов, просто пойдем вокруг, шествие. Каждому храму уже 2 дня назад сходили. Вчера ходили к каждому углу храма, а сегодня просто к каждому дому подойдем. Все, понял, спасибо. По сути, сколько я уже видел вот этих похожих церемоний, они все плюс-минус одинаковые на каждый праздник большой. Вы не устаете от такого количества церемоний? Чё тут, такие традиции, ты чё? И нет возможности просто пропустить? Невозможно. А если кто-то родился в деревне и потом со временем решил, что не хочет заниматься этой религией и верить в это все, это возможно? Нет, ты чё? Нет, конечно. Общество будет против такого поведения, да? Да.
И родители будут тоже давить. Да, да. Like you feel. Ты не do you устаешь feel от такого tired количества of all церемоний? Мы иногда устаем, но мы чувствуем себя счастливыми. Как вы наверняка догадались, дождь тоже не является причиной для переноса или отмены церемоний. Самыми важными событиями являются большие церемонии, празднование полнолуний, храмовые фестивали, а также церемонии очищения воды. Все, кто хочет приехать на Бали и увидеть все это своими глазами, я напоминаю, что есть супернадежное, классное визовое агентство, которое сделает вам визы по лучшей цене со скидками по нашему промокоду «Приют». И это очень надежное агентство с офисом в Убуде. Мы у них сами делали 4 года все наши документы, жили по ВНЖ. Они делают и ВНЖ, годовые визы для фрилансеров, просто годовые визы другого типа, открывают фирмы для бизнеса. Много информации по вот этой легализации, переезду они могут вам тоже рассказать. Приходите к ним, называйте наш промокод, получайте скидку $100 на вид на жительство на Китос, $70 на визу на фрилансера, на все остальные визы тоже классные скидки по промокоду. Полный список будет в описании, нажимайте ссылочку, вы увидите закреп-пост в телеграм-канале, там все визы и конкретно какие скидки на каждую визу. Приезжайте, смотрите на вот эту безумную красоту. Бали открыт и добр. Церемония Миласти – очищение перед Ниепи, перед днем тишины. Обычно проводится на побережьях океана. Балийцы приносят священные реликвии из своих храмов к морю, чтобы очистить их от негативной энергии. Считается, что морская вода обладает духовной силой, способной смыть все грехи и негатив. Они прикольно сюда приезжают, у них как конвейер подношений получается. Приезжают сюда много деревень, много сообществ, и их по очереди вызывают, и они вот выходят, устанавливают все это дело и проводят свои обряды. И потом следующий идет. Сопровождается торжественными процессиями с реликвиями и подношениями от локальных храмов деревни до побережья. Ритуальное омовение и молитвы у моря для очищения души и тела. Смотрите, как их пакуют в грузовики. Парни, куда едете сейчас? Деревню, домой! Деревню, домой! Вы возвращаетесь в вашу деревню? Да. Ага. Получается, церемония закончена? Да, закончена. Давай, счастливо, пока-пока. Вот их просто, смотрите, как на картошку привезли в грузовиках, просто возят. Короче, закончилась церемония, они уезжают к себе в деревню. После Миласти наступает Ниепи, день тишины. Это балийский Новый год по индуистскому календарю Сака. Ниепи – день полной изоляции и размышления, когда на острове прекращается вся деятельность. Все жители, включая туристов, должны оставаться дома и не издавать шума. Запрещены путешествия, работа, развлечения, даже электричество и огонь. Это время, когда балийцы очищают себя и окружающий мир от зла и готовятся к Новому году. Галунган проводится каждые 210 дней по балийскому календарю. Балийцы верят, что во время Галунган духи предков спускаются на землю, чтобы посетить свои семьи. Вот так они разводят свои вот эти штуки, панджоры называются. Вот они их меняют, старые убирают и будут ставить новые. For what this one? Для чего вам пенджоры?
Пенджор? Ну как? Ну это символ баланса между людьми, богами, природой. Ну просто сказать богам спасибо. Сколько стоит этот пенджор? 500. 30 баксов стоит вот такая вот штучка. И он должен быть у каждого, в каждом доме обязательно. Но они бывают дороже, бывают дешевле. Я так понимаю, это средняя цена. Здорово, братан! Здорово! Все на мази, погнали, погнали! Какие они все веселые. Thank you. Пенджор – это высокий изогнутый бамбуковый шест, украшенный листьями кокоса, рисовыми колосьями, цветами и плетеными орнаментами из листьев, которые можно увидеть вдоль дорог и возле домов на Бали. Он имеет глубокое символическое значение и играет важную роль в религиозных и культурных традициях острова, а также символизирует благодарность и поклонение богам за урожай, плодородие и благополучие. Главным образом пенджор устанавливают на фестиваль Галунган, одной из самых важных индуистских праздников на Бали, который отмечается каждые 210 дней. Галунган символизирует победу добра над злом. Drink, no. Не пью. Не пьешь? А я люблю пить. Ты любишь пить? О, да. Это же нехорошо для здоровья. Чё? What are you doing? Чем занимаетесь? Готовитесь к Галунгану? Ну, мы немного тут подготавливаемся. Готовимся тут Галунган. Не, спасибо, я не буду. Не, ну ладно, туда я. Почему у вас такой мажорный пенджор? Вы богатые? Да, я правый. Говорит по-английски. Ты говоришь по-английски? Нет, потому что ты пил много, да? Ага. Okay. Пенджор означает благодарность нашему главному богу Батара Агун за то, что благословляет нас. Да, пенджор именно это обозначает. Этот праздник отмечается 10 дней и обязательно заканчивается следующей, очень важной церемонией Кунинган. Итак, очередное утро на Бали, и все едут на церемонию. И в этот раз я тоже отправился стать полноценным участником балийской церемонии, на которую нас пригласила няня наших детей. Дети, к сожалению, приболели, поэтому я поехал один. Это также одна из самых важных церемоний в балийском календаре – Кунинган, который идет сразу за Галунганом. Здрасте, приятно познакомиться. Девчонки, привет, как дела? Мы хорошо, спасибо. Ты и Ильян хотели приехать, но они заболели, к сожалению. Я приехал в дом нашей няни, они пригласили нас на церемонию. Нашу няню зовут Аю. За 3 года работы она стала нам практически членом семьи. Сейчас мы постоянно переписываемся и поддерживаем связь. Она очень скучает по девочкам, а девочки скучают по ней и ее дочкам. Сейчас мне оденут национальную одежду, традиционную. Это праздник очень важный для них, как в сравнении нашего Рождества или Пасхи. Мне одевают 2 саронга, это обязательно традиционная одежда для того, чтобы можно было войти в храм. Просто так в храм нельзя войти. Я слишком высокий, чтобы не одевать головной убор. И муж Аю. Стал. Я первый раз одеваю вот эту штуку. О, вау. Настоящий балиец. Чувствую себя не очень ловко, потому что я не люблю, когда вот в чужие религии люди залазят и, прикольно. Но если пригласили на церемонию и чтобы попасть в храм, по-другому никак. Церемония начинается у них дома, они проводят сначала дома церемонии, потом они обходят 3 храма, и сегодня я пойду с ними по всем 3 храмам. У балийцев принято жить общинами и в кругу семьи. Об этом у меня тоже колоссальное количество материала, и я планирую выпустить такой же фильм о том, как живут настоящие коренные балийцы, как ведут быт, работают, сколько зарабатывают, и как их древние традиции связаны с повседневным бытом. Окей. Все, мы выходим. Дом нашей няни находится уже в городской части острова Бали, но на Бали всегда присутствует ощущение деревенской жизни.
Итак, сейчас мы посетим 3 храма, правильно? Не, сперва я отведу тебя на первых 2 храма, потому что третий немножко далековато отсюда. И когда мы туда пойдем? Ну, после первых 2 мы вернемся, возьмем новое подношение и поедем уже на мопеде туда. and take the offering and then we go back again. Храмы Брахма, Вишну и Шива. Начинаем с храма Шивы, правильно? Ага. Вот, у них все из индуизма. Это Шива, это храм Шивы. Мы пришли в первую очередь сюда. В этот день духи предков возвращаются в свое царство, и балийцы проводят ритуалы, чтобы проводить их с почетом. Этот день считается одним из самых благоприятных в балийском календаре. Я решил не принимать прямого участия в церемониях, благословениях, потому что чувствовал себя не очень комфортно. Как я уже и сказал, не люблю, когда люди лезут в чужие святыни ради развлечений. Я все же пришел снимать фильм, но я максимально проникался атмосферой, смотрел с уважением, молча наблюдал, впитывал атмосферу, пытался почувствовать их состояние, смотрел им в глаза и наблюдал за лицами, максимально погруженными в процессы молитвы. Now you're going to the third temple. Or this is... Итак, у нас остался храм Брахмы, правильно? And that's it for today? Oh, Да-да, здесь это все. Но после этих 3 я возвращаюсь домой и готовлю заново. preparing for next ceremony at the... Ну, на завтра, да? Нет, тоже сегодня. В смысле сегодня? Да-да, после последнего храма мы возвращаемся домой, заново готовлю новое подношение. И иду на следующие 3 храма. И опять 3 храма. Да, следующие 3 храма. А, нет, 4 храма. Еще 4? Да. В этом районе? Не, это в деревне моего мужа. Он живет в другой деревне, поэтому мы поедем туда, в 4 храма. 7 храмов за день. Да. Я как заправский балиец уже гоняю на церемонии на мопеде. Пешком уже походил. So that's we call Это мы называем коку, because for потому the что много лет whole назад не time было ago, телефонов и не было возможности всех позвать. Просто издавался такой звук для того, чтобы оповестить о начале события, мероприятия или церемонии. Или кто-то умер. the preparing ceremony or the people die or something. По сути, это является аналогом наших колоколов, как у нас колокола раньше зазывали в церковь, ну или просто подавали сигнал о чем-то. То же самое вот здесь вот этот инструмент служит, как у нас колокол, для оповещения. Столько много молитв, столько много храмов. Ты не устаешь от этого? Неужели никогда не хочется просто остаться дома и отдохнуть с семьей? Ну, если вопрос стоит так, то конечно же мы устаем, конечно хотим отдохнуть. Но главный смысл в том, что для нас очень важно каждый день понимать, что наша жизнь благословлена богами. Мы не хотим и не можем это прекращать, потому что если мы не будем делать, мы не получим благословения. We just not blessing it's our life, you know. Впечатление от подобных мероприятий, конечно, остается навсегда. Масштаб и красота всех этих церемоний действительно потрясает. И как на такие церемонии преображаются и без того красивые храмы.
Бали часто называют островом тысячи храмов, хотя фактически количество значительно превышает эту цифру, и храмов реально насчитывается около 20 тысяч. Это включая публичные, маленькие и частные семейные храмы. Иногда ты не понимаешь, что ты смотришь на чье-то жилье или на это супер главный храм всего района, потому что какие-то позолоченные просто ворота, украшения просто невероятно пестрые, красочные, плюс все это в тропическом сеттинге очень смотрится невероятно. И вот могу сказать однозначно, что за 4 года жизни у меня даже не замылилось это все. Видите, сколько много у меня контента снято, я этот контент снимал постепенно, за 3 года, наверное, по чуть-чуть, потому что я не мог мимо проехать. Я все снимал, я смотрю, у меня просто копится невероятное количество вот этой красоты. Теперь это вылилось в этот фильм, и я буду благодарен вам, если вы поддержите его лайком, напишите комментарий, что вы думаете о такой традиции, о том, как можно сберечь в современном мире такие многовековые традиции предков. Буду благодарен любой поддержке, это очень важно, потому что такие фильмы занимают колоссальное количество труда и времени, и безмерно буду благодарен тем, кто поддержит это, если вам понравилось. Спасибо большое. Балийские храмы – это не просто здания для поклонения, а мистические места, где по верованию соединяются миры богов и людей. Например, храм Улувату возвышается над океаном, символизируя защиту острова от злых духов. Храм Танах-Лот, стоящий на скале в море, также является местом силы. Самым главным и священным считается храм Бесаких, который расположен на склонах вулкана Агунг, священной горы для балийцев. Каждый дом должен иметь свой храм. Без этого вообще никак, без вариантов. Если у тебя уже есть дом, своя семья, и ты купил эту землю, то ты обязан построить тут храм, как часть дома. Если нет много денег, ты должен построить маленький, скромный, но все же должен. Многие балийцы, кто не имеет свободной земли, они просто делают храм на 2-м этаже или на 3-м этаже, и это вообще интересное решение. Конечно, все это создает острову вот такой просто супер живописный, неповторимый вид, что ты просто, когда проезжаешь по деревне, ты не понимаешь, ты едешь по какому-то гигантскому музею или это просто деревня. Потому что эти храмы практически везде, они всегда и везде, всегда и везде. На острове есть несколько типов храмов. Пура-Деса – храм деревни, посвященный защитникам и богам конкретного населенного пункта. Пура-Пусех – храм предков, где почитают духов и предков деревни. Пура-Далем – храм, связанный с богами и духами смерти. И семейные храмы. Почти каждая семья на Бали имеет свой маленький храм для поклонения предкам и богам. Вот я только отошел от большого храма, припарковался здесь возле чего-то дома, и сразу видно, что опять тот же домашний темпл ничем не отличается от больших храмов. Это все на каждом шагу, просто по размеру разные. Вот этот домашний, чей-то тоже храм. Церемония Одатон – храмовые фестивали. У каждого храма на Бали свой собственный день Одатон, который отмечается раз в 210 дней по балийскому календарю. По факту это просто день рождения храма, который празднуется в каждом храме на Бали. Одатон – это способ выразить благодарность богам и духам за их благословение и защиту. Все это выглядит так, как будто у балийцев религия – это смысл жизни. У них сначала религия, а потом быт, обыденность, какая-то обычная жизнь, она уже на 2-м плане, она просто как дополнение между религией. Вообще, возможна такая ситуация, что кто-то из местных, живя в своей деревне, решит отказаться от религии и от всех традиций? Чё? Ну, я имею в виду, что бывают такие ситуации, как где-нибудь в мире кто-нибудь просто вырос и решил, что я в это не верю. И да, это возможно, почему нет? И как отреагирует общество? Да, не знаю, слушай, ты просто все делаешь от сердца, и все, я уже говорила, просто все от сердца. Если ты не веришь, ну так что тут вообще разговаривать? Просто делай то, во что веришь, делай от сердца. И общество, и в деревне родственники не будут давить на такого человека. Не, нормально.
Да все. Если ты хочешь выбрать другую религию, типа мусульманство, христианство, да какие вопросы? Иди, нет проблем. Да, у нас вообще в Индонезии 5 религий. Ты можешь выбрать любую. Короче, просто веришь во что хочешь, все хорошо. Это здорово. Спасибо большое. Ага. That's why in Bali they need to have Вот почему на Бали очень важно иметь сына, потому что именно он продолжает семейные традиции и является хранителем домашнего храма. Они продолжают наши традиции. Достаточно большой храм для дома? Или нет? Ну, мы должны сделать именно такой храм. Когда уже женат и есть дети, то обязательно мы должны иметь именно такой храм. А можно меньше сделать его? Ну, обычно нет. Технически можно сделать меньше, но тебе все равно нужно соблюсти архитектуру. У тебя должны быть все важные части. Понимаю, это то же самое, как и с подношениями и пенджором. Да, именно так. Может быть самый дорогой, какой-нибудь средний или самый дешевый, но обязательно должен быть. Выглядит очень красиво. Спасибо. Теперь мне можно подниматься в храмы. Баронг – это мифическое существо, которое обычно изображается в виде большого львиноподобного или тигроподобного животного с густой шерстью, длинным хвостом, большими глазами и внушительными клыками. Существует несколько видов баронга, каждый из которых связан с определенной областью или деревней на Бали. Баронг выполняет роль духовного защитника определенной общины или места, отражая веру в то, что баланс между силами света и тьмы должен поддерживаться. Баронг – это неотъемлемый элемент большинства религиозных церемоний и праздников на Бали. Его фигуры часто используются в ритуалах очищения, защиты деревень и семей от злых духов. Например, в праздник Галунган и другие важные дни баронг проходит по улицам деревень, танцуя и благословляя дома, чтобы защитить их от тьмы и злых духов. Очень часто можно встретить детвору, которая занимается именно этим шествием. И это чем-то напоминает нам наши коляды. Дети, переодевшись в баронга, ходят по домам, танцуют и получают за это вознаграждение. Древние легенды о богах выражены в балийской традиционной культуре. Главные танцы Бали отображают то, как короли, цари, боги и духи древности сражались, и то, как свет побеждал тьму. Посещение традиционных балийских танцев является обязательным. Это одни из самых неповторимых и запоминающихся представлений, которые вы сможете когда-либо и где-либо увидеть. Попасть на них несложно, они есть практически в каждом туристическом районе, билеты продают свободно, без предзаписи, и это достаточно доступно по цене. Однако на традиционный танец кичак, который проходит возле храма Улувату на краю скалы, часто собираются очереди. Но лучше приезжать заранее, часа за 2-2,5, погулять, попить кокос, если хотите успеть на это шоу. Так, к танцу кичак мы еще вернемся чуть позже. Special day? Опять какой-то специальный день? Ага, церемония. А что за церемония-то опять? Че, Кунинган, может? Не, просто специальный день. Ну да, завтра тут. Короче, локальный. Чисто наша деревенская движуха. Уже почти все закончено. У нас тут особенная завтра церемония будет, а вообще особенная. Что за особенная церемония, как называется? На балийском паданан. А, вообще-то один раз в 50 лет проводится. Или даже в 100, по-разному. Один раз в 50 лет. Или даже в 100, все зависит от денег. От того, как быстро деревня накопит на это деньги. Она очень-очень дорогая. Ну что, каждая деревня должна это делать? Да, каждая деревня, все в зависимости от календаря. Там у всех все индивидуально. От календаря и денег. А что означают эти полоски у женщин на голове? Обычно на церемониях я их не видел. Сейчас первый раз такое встретил. Ну так это потому, что особенная церемония. На обычных их не используют. А вот на такой церемонии используют эти полоски на голову. Это и означает, что это специальная церемония, чувак. Специальная церемония. Очень редкая, дорогая.
несмотря на то, что ты 3 года живешь на Бали и каждый день практически видишь все, что я вам только что показал, казалось бы, столько видел уже красивых, ярких и пестрых церемоний, что уже ничем не удивиться. А потом попадаешь на эту церемонию. Приготовление просто какого-то космического масштаба. Я даже, мне кажется, в Минске на День города так не готовится, как здесь готовится к одному празднику, к одной деревне. Это всего лишь в одной деревне. И каждая деревня должна проводить каждые 50 лет вот такую церемонию. Привезли музыкальные инструменты, подъехал оркестр, вот идут эти монки, кстати, вот как они пластик бросают. Но они потом все это дружненько убирают, я так понимаю. Обычно. Но мы, как мы видим, не всегда, но это 100% будет подметаться здесь. Просто движуха у них просто сумасшедшая. Охранники, вот это все. Normally when Обычно, когда проводятся такие церемонии, мы называем это call is makarya or karya, «это очень дорого». expensive. Yeah. Это стоит примерно 1 миллиард рупий, чтобы сделать всего лишь одну церемонию. 1 миллиард? Миллиард? Да, 1 миллиард. Чтобы сделать эту церемонию. Она очень большая. И делается очень-очень редко, раз в 50 лет, возможно. One time you make it. Не знаю, очень красивая. Beautiful! Я не знаю, почему они такие. У них будет представление какое-то сейчас. Hello guys, are you doing some performance? Парни, вы что, будете делать какое-то представление? Да, представление. Традиционное представление. Внутри храма будет? Ага. Ладно, удачи. Да. Да, вот такой масштаб, а еще есть столетние церемонии. Как я уже сказал, что много разных украшений, много разных форм одежды, но основное значение всегда одно. И это настолько вот уже укоренилось, когда я спрашивал у всех одно и то же, они мне одно и то же отвечают, что это потом в итоге привело к тому, что пару раз я просто получил ответ, что слушай, чувак, да я не знаю, мы не знаем, мы просто делаем. Почему эта церемония такая редкая и проводится раз в 35 лет? Oh, I do not put the name ceremony. Слушай, я даже не помню название церемонии. И у них даже есть объяснение этому явлению. Yeah, we have. О, у нас на такой случай есть даже сленговое выражение, когда мы спрашиваем наше старшее поколение, почему мы должны делать церемонии, почему мы должны делать так или иначе. They said nak mula gitu. Они нам просто отвечают «намулакету». Это такой сленг слова «намулакету». Оно означает, просто церемония, просто традиции. Все так делают давно, типа просто делай, просто «намулакету» и все. Because already long time. Nak mula gitu. Yeah, the slang language is nak mula gitu. Но кто-то же должен знать все детали и нюансы. Вообще не уверена. Просто, например, когда Галунган, мы так общее обозначаем это, что боги борются со злым духами, со злом. И все, по сути, все понятно.
И у вас нет каких-то учебников, писаний по вашей религии? Да, у нас есть книжки, мы их учим в элементарной школе, там в начальной. Но потом со временем что-то как-то забываем. И потом, когда приходим к маме или к папе спросить, что там забыли, они нам говорят «наму лакету». Parents didn't know, yeah, nak mula ketu. Yeah, because already long time. Но это не как у христиан Библия, да, это не самая главная священная книга. Это просто учебники. Да, у нас есть что-то вроде Библии, но такие священные старые писания. Они на санскрите написаны, их прочитать могут вообще только избранные священнослужители, очень редкие, и где-то там, вот где-то там. Кроме богов, важную роль в балийской религии играют духи. Балийцы верят, что мир населен как добрыми, так и злыми духами. Для общения с ними существует множество ритуалов и практик, включая шаманизм и магию. Например, некоторые деревни известны своими мастерами черной и белой магии, которые помогают решать повседневные проблемы или проводить обряды очищения. We also afraid about the black magic because Мы вообще очень боимся черной магии, потому что на Бали в черную магию очень верят до сих пор. И мы всегда должны быть осторожны с этой темой. Ты имеешь в виду, что кто-то из другой деревни может воспользоваться черной магией против вас? Да, или из другой деревни, даже из нашей деревни. У нас есть такие церемонии, которые касаются только семьи, и никто другой не может дотрагиваться тебя, чтобы не сглазить. Мы очень боимся эту черную магию, она такая, фу. Ну вот как я говорила про матата, когда подпиливают зубы, то никто, кроме семьи, не может тебя трогать в процессе этой церемонии. Только близкие люди, только мама, папа, бабушка, дедушка могут касаться тебя во время этой церемонии. И все, больше никто не может тебя трогать. Потому что мы боимся, что кто-то, кто владеет черной магией, может сглазить тебя. Очень легко навредить тебе в такой чувствительный момент. Это очень важно, нужно быть осторожным. very easy at the moment. You have big temple. Мы посмотрели ваш главный домашний храм. А для чего вот эти маленькие? Этот мы называем... Penunggung Karang is as Тут живет Шива и охраняет от черной магии. to look after, like I said, black magic or this is Это как оберег, защитник наших жизней. yeah. А второй то же самое? А этот уже другой, но выглядит точно таким же. Один в один. But it looks same. Вообще-то да, они одинаковые, но значение и название разные. Это как много мальчиков, но у всех разные имена, и все они разные. Normally in Bali, На Бали мы все очень боимся и верим в лиак. Это такой дух, злой, демонический. Также на Бали есть еще черная и белая магия, и мы часто используем белую магию для помощи себе. И между черной и белой магией тоже очень короткий путь. В общем, все очень запутано, и не всегда можно различить это. И ты хочешь сказать, что люди могут использовать черную магию против кого-то? Да. Ну, например, мне кто-то не нравится, и я могу использовать черную магию, чтобы навредить ему. Да, я понимаю, как это работает. Но зачем это делать? И это что, тоже балийцы, которые ходят по храмам, также молятся, а потом просто могут использовать черную магию против кого-то? Ну да, но это все очень сложно. Но вот это вот причина, почему мы все время молимся, чтобы защититься вот от этого всего. we can do А, получается, они не могут вам навредить черной магией, если вы много молитесь и защищены. Ну да, что типа. И знаешь, бывает однажды ты по какой-то причине случайно пропустил церемонию, и они знают, что ты не сделал церемонию. Что, серьезно? Ну да. Ну вот поэтому нужно все время молиться и молиться, чтобы быть защищенным. Да, но это выглядит так, как будто вы живете в недоверии друг к другу. И все время нужно быть в напряжении, что кто-то что-то сделает против вас. И это часто, что кто-то использует черную магию, чтобы навредить другим. В деревнях, да, к сожалению. В городе же немного не так, мы очень заняты. В деревне много свободного времени, они смотрят на других, завидуют. so busy. I mean, the people just jealousy. If something in your life Итак, получается, если в вашей жизни что-то случается, то в первую очередь вы думаете, что кто-то использовал против вас черную магию? Или как это работает? Ну, например, если ты заболел, то в первую очередь ты идешь не к доктору, а к шаману или к манку, чтобы он проверил, нет ли на тебе черной магии, так? Ну, лично я делаю вот так. Сначала я иду к доктору и спрашиваю у него мнение. Если доктор не понимает, в чем дело, например, что это за болезнь, это ненормально, я не вижу никаких причин.
вы оба решаете, что тебе нужно пойти к Манку, чтобы провериться на черную магию. Да, ну это просто вторая опция доступная. К большому сожалению, нужно сказать, что на острове Бали до сих пор сегодня проводятся жертвоприношения. Гуси, утки, куры, цыплята, свиньи и, что самое необычное, собаки очень часто идут под нож ради преклонения перед богами и духами. Для нас одинаково неприемлема мысль лишения жизни любого живого существа, даже ради древних традиций и религий, но мы находимся у них в гостях и не смеем осуждать местных за их традиции. Также есть специальная градация животных для жертвоприношений, специальные цыплята, свиньи для более серьезных церемоний. Иногда мы используем также собак для больших церемоний, но не всех, есть специальные виды по цвету, по шерсти. Бедные уточки и курочки приехали, а местные будут сейчас приносить их в жертву. Жертвоприношение в 21 веке. Вот, Лянушка хочет с ними пообщаться. Нельзя забирать, их сейчас убьют, Лянушка. Наше мнение однозначно, но мы оставляем его при себе. Конечно же, кровавые кадры я не буду показывать здесь, но для отображения сказанного достаточно и этих фотографий. Многие люди считают, которые чувствуют энергию, что на Бали вот эта вся история с религией, она связана через темные силы, и многие люди их чувствуют, очень часто по отъезду. И об этом тоже было бы интересно поговорить. У меня есть информация, есть что показать, послушать. Если интересно, то напишите в комментарии, я обязательно сделаю видео на эту тему. Пардон, что за церемония у вас? Сейчас, подожди. Перед Ниепи. Ага. Окей. Накануне Ниепи проходит церемония Ого-Ого, во время которой сжигаются гигантские фигуры демонов, которые они готовят заранее всей деревней. Это делается, чтобы изгнать злых духов с острова. Считается, что они всей деревней вкладывают все свои страхи и негатив в этих монстров для того, чтобы сжечь и избавиться от этого. Деревня, каждая комьюнити предоставляет своих вот таких чертей. Что-то значит, у каждой деревни есть уникальные традиции, которые не повторяются в другой деревне. И я часто приезжал, смотрел, как они это все собирают с нуля, из папье-маше, какого-то скотча, вот этой всей темы. На стадии изготовления вот эти чучела. И их вот делают из папье-маше, из всего вот солома, варят вот на каркасах. Вот это для заклейки окон бумага. Вот это морды уже готовят. И это в каждом районе, типа в каждой деревне. Какой-то дракон, змея, который из хвоста демона, который пытается убить какого-то балийского чувака. Это, походу, обычный чел, который убегает от этого ужасного демона, из которого из хвоста еще и... Вау! Очень ответственный момент. Это означает день тишины. Они показывают, что тишина.
Вот как раз таки на церемонии Ого-Ого очень смешанные чувства, потому что таких демонов делать, как они, они должны сделать как можно страшнее чудовище, то есть воплощают туда все страхи всей деревни, они вот там коллективно это все собирают, делают электронные, делают там с подсветками, с приводами, с какими-то с двигателями, потом это все сжигают. Но сами все эти фигуры и статуи навевают только мысли о какой-то темной злой силе. Как это все действительно работает, как устроен энергообмен на острове. Я не настолько чувствителен, не настолько утончен, чтобы сказать. Кто-то рассказывает об этом, и кто-то действительно рассказывает, что много-много злой темной энергии и много черной магии, и особенно там, где вообще буле, мы, белые иностранцы, не доезжаем. Церемониями, которые проходят у всех иностранцев на виду, уже мало кого удивишь. Красивые наряды, ритуалы и, получаются, красивые фоточки. Даже в таком туристическом месте, как Чингу, все равно балийцы чтут свои традиции, обязательно проводят все церемонии. И это очень забавно выглядит вперемешку с этой ярмаркой тщеславия, где все такие накачанные, выслеженные в масле, такие все красивые серферы, ну и куча балийцев. Ну, круто, на самом деле очень интересный микс. Но в далеких деревнях, в которых туристов видят примерно раз в год, до сих пор проводят множество необычных и загадочных церемоний и ритуалов, на которые смотреть нашему глазу немножко жутковато. Тут мы видим какую-то ведьму, которая ворует младенца и потом зубами ему отгрызает пуповину. Транс-состояние на церемониях Бали – это одна из самых впечатляющих и загадочных практик, глубоко укоренившиеся в религиозных и культурных традициях острова. Оно является важным элементом в ряде ритуалов и церемоний, где местные жители погружаются в состояние транса, чтобы общаться с духами или богами, получать защиту или исполнять сакральные роли в ритуалах. Ну и также обряды очищения и экзорцизма, ритуалы для изгнания злых духов из человека или пространства. Транс на церемониях Бали – это нередко и коллективный опыт, когда несколько участников одновременно погружаются в это состояние. Энергия толпы, ритм музыки и ритуальные танцы создают атмосферу, в которой легко потерять ощущение времени и пространства, что способствует вхождению в транс.
Вот то, что я уже показывал, такие простые церемонии, шествия, шикарные, красивые, которые просто вырви глаз, кажется, выглядят как карнавал в Рио-де-Жанейро, а у них это простая локальная церемония для деревни, для какого-то отдельного маленького храма. Такое, пожалуйста, но вот конкретно транс-церемонии это уже более такие сокровенные, сакральные вещи, более камерные, они проводятся в деревнях, где-то в закрытых, то есть туда могут пригласить наших друзей, как-то однажды звали на такое, и они говорят, что не ожидали даже, что там будет транс, и это было немножко так себе, потому что они были с детьми. Но в целом это уже такая некая следующий левел церемоний, которая в принципе уже такое более сакральное, более закрытое. Исключением разве что является известнейший традиционный танец кичак. Церемония кичак – традиционный танец, в котором участники входят в транс, повторяя звуки чак-чак и создавая гипнотический ритм. Все, что вы сейчас видели, лишь вершина айсберга древних балийских традиций. Существует еще множество загадочных, странных, забавных и даже кровавых ритуалов, которые могут проводиться в каком-то отдельном районе Бали или даже в одной конкретной деревне. И эта тема заслуживает отдельного фильма, который тоже обязательно появится на этом канале в скором времени. А сейчас я желаю вам пребывать в балансе между собой, богами и природой. И пусть злые духи и темная сила обходят ваши семьи стороной.